Что такое холодильник? Ну, давайте посмотрим функцию холодильника. Холодильник, он находится в кухне. Он находится в доме. Ну, мы не будем в магазин, мы магазин и холодильник где-то посмотрим чуть попозже. А в основном этот холодильник находится у нас дома. Дома на кухне находится. Значит, если кухня, это центровое место, там, где многие люди собираются. Поэтому, значит, если это есть чужой дом, значит, это на другого человека. Если есть хозяин дома, значит, на него идет. Если это ваш дом, значит, идет символ на вас. Холодильник – это эмоциональная, может быть, закрытость. Это может быть терпение, сдержанность, необходимость такой сдержанности, может быть. Это может быть холодное отношение между членами семьи, в семье. Но тут надо смотреть плюсы и минусы. Почему? Нужно это или нет? Ну, например, если вы открываете холодильник, и там очень много, он говорит, льда, поэтому, значит, вполне возможно, что в это время у вас идет, вот, например, лежат стопки, грязная посуда в мойке лежит. Значит, вполне возможно, что вам надо не эмоционально закрываться, не отделяться, холодные отношения в семье, а наоборот сделать их потеплее. Тогда вот этих ссор не будет, потому что грязная посуда – это не всегда хорошо. Почему? Потому что это разборки в основном идут. Холодильник может быть иногда событием, которые стоят по отсроченности срокам. То есть вот в холодильнике есть всегда снег, лед. А это зима. Это когда события еще, он говорит, заморожены. Они не должны проявиться. И поэтому, когда вы открываете холодильник, значит, вы открываете, что уже эти события должны проявиться. Опять смотрите, что вы берете из холодильника. Открыли, значит, все. Дальше будет то, что вы достаете. Если из холодильника вы берете, например, мясные какие-то продукты, это есть какое-то заболевание, может быть. Заболевание, которое, это может быть хроника, которая в хроническом состоянии у вас, она не болит, ничего. Вы открыли, хроника начала проявляться. Опять смотрит колбасу, значит, это может быть что-то связано с органами, которые имеют округлую форму. Это трахея, может быть, это может быть кишечник, это может быть желудок даже. Почему? Потому что он тоже имеет такую продолговатую форму. Сосуды, ну и так далее. Если это мясо, значит, здесь может быть какие-то другие, особенно если кусочки мяса, кусок мяса и все остальное, это может быть вплоть до онкологии. Это в этом отношении может проявиться. Поэтому здесь желательно где-то посмотреть. Овощи, фрукты – это закрытие кармы, может быть. Опять смотрим, имеют ли они свежие, вареные и все остальное. Тут все смотрим. Борщ достаем, значит, да, какая-то карма была закрыта, она закрывается карма, но она была отсрочена по времени. Поэтому здесь смотрим. Если мы моем холодильник, открытый холодильник, да, у нас есть перерыв. То, что мы можем просто-напросто где-то своими эмоциями поработать по этому самому. То есть вот эта сдержанность, отпустить должно быть, терпение. Холодильник еще может быть связан с терпением, необходимость как таковой, терпение, выждать какой-то срок. Поэтому здесь, наверное, скорее всего отпускает. И поэтому, может быть, эти эмоции отмываются. Вот когда человек очень долго терпит, это тоже очень тяжело. Почему? Потому что на нем, мы будем говорить так, иногда бывает необходимость терпения, это может быть психосоматика. Поэтому вот эта психосоматика, она может таким вот образом проявляться. Если перемерзший холодильник, вы видите, что вы открываете его, а там куски льда, полностью завалено вот это именно льдом, это излишнее терпение у вас. Может быть, вы переборщили с этим излишним терпением, и не надо так долго ждать. Почему? Потому что это может быть перебор. Поэтому упущенные возможности могут быть. Пустой холодильник. Открываем. Ну, холодильник – это запасы всегда. Это всегда запасы, которые у вас должны быть. То есть это всегда полный холодильник, всегда ассоциируется с сытой жизнью. Поэтому пустой холодильник – это к бедности. Это, например, к тому, что может быть затяжная бедность, потому что это холод там идет, и пустой холодильник. Может быть такой. А вот новый холодильник покупать поэтому в магазине – это к достаткам. То есть вы покупаете, надеясь на то, что этот холодильник будет заполнен.
То есть это новый холодильник. Это может быть новые сроки какие-то наступают у вас, когда что-то может происходить. Ну, магазинный холодильник, вот в магазине, когда холодильник, то это социальные программы, которые ждут своего часа. То же самое, как и у нас только частно, только в магазине, когда стоит холодильник, это для массовости идет. И поэтому точно такое же терпение люди могут испытывать, когда какие-то программы должны быть, может быть, что-то еще будет для массовости людей. И поэтому здесь идет терпение. Это терпение, когда люди чего-то ждут. Это может быть, как я говорила, может быть ожидание какого-то закона, который вот-вот должен будет выйти. Это может быть ожидание Нового года, праздника какого-то. Опять смотрим, что находится в холодильнике или рядом с холодильником. Если там новогодние какие-то подарки стоят и холодильник, значит ожидание праздника. Все вместе мы ожидаем новогоднего праздника.